Национальная комиссия по вопросам экологии внесла лосей в Красную книгу Украины. Стоит отметить, что под защиту не попадают лоси на литовских номерах. В отличие от обычных, их поголовье растет с каждым днем. В украинских школах начали выводить из учебной программы уроки правописания и каллиграфии. Таким образом, через пять лет Украина может стать страной врачей. Ну, по крайней мере, по почерку. Экс-премьера Греции Андреа Папандрео будет судить за невыполнение им предвыборных обещаний. Если бы в нашей стране чиновников судили за невыполнение ими предвыборных обещаний, то партии на выборах обещали бы следующее. Жить будем лучше, но не всем. Мы поднимаем пенсии и зарплаты. Наверное. Мы сделаем бесплатную медицину, но вход в больницу будет платным. Коррупционеры будут сидеть. На яхтах и в дорогих особняках. Иначе у нас на всех обещающих тюрем не хватит. Известный порно-сайт запустил цикл видеоуроков для пожилых людей, рассказывающих, как в их возрасте безопасно заниматься сексом украинские старики надеются, что наше министерство соцполитики выпустит видеоуроки, как прожить на пенсию от государства и как вовремя платить за коммуналку. В принципе, та же порнуха. Полностью с собой согласен. В России полицейский перепутал экскурсию с несанкционированным митингом и чуть не забрал туристов в полицейский участок. Теперь там, ну, чтобы лишний раз не привлекать внимание полиции, на свадьбу нужно приглашать не больше трех гостей. А на улице вообще лучше ходить по одному. Ну или просто сидеть дома и смотреть новости о том, как все хорошо.